Всем привет! Мы продолжаем проходить игру Medium. Находимся в доме отдыха Нева. Ищем девочку под именем Печаль. Зашел в первую попавшуюся комнату, в единственную открытую. Давай исследовать. По-моему, тут жуки. Как бы не заработать косоглазие тут. Так. Где-то тут можно послушать что-то. С какой стороны-то? Кручу, верчу, запутать тебя хочу. Надо было кнопочку прожать еще. О. Да, работаю над этим. Да, знаю, просто... Да, понимаю, просто дайте мне немного времени. Несколько дней, и вы получите то, чего хотите. Ох, этот голос. Не знаю почему, но у меня от него мурашки. Чуть-чуть звук погромче сделаем. Вот так. Похоже, иначе никак. Отлично. Подожди. Я еще хочу посмотреть, что вот в той комнате. Там, где жуков много. Ну, звук явно неприятный. Ага, она смотрит на ту же самую яму. Давай пролезем туда, посмотрим. Ну, скорее всего, спрыгнуть надо будет. Что за звуки-то тут такие противные? Ну, пока атмосферненько вроде. Прыгаем. Это еще что было? Это комната. Здесь так холодно. Она дышит скорбью. Одиночеством. Дай-ка угадаю, и печалью. Тут девочка и дышит все. Фокусироваться на мире духов. О, я зарядился. Искра слишком слаба, впитать ее не выйдет. Как будто чего-то не хватает. Это уже интересно. Они добавляют в механику игры что-то определенно. Ну, развивается механика игры. То есть мне сейчас уже недостаточно просто руку поднести. Надо что-то еще. Старый рецепт. Знакомые медикаменты. Даже слишком знакомые. 1971 год. Урсула Анна. Ростовска. Возраст 41. Вес 53 килограмма. Дата рождения 930. Лечение. Пипофизин. Буспирон. История болезни. Урсула Ростовска. Диагноз: депрессивное расстройство, истерический невроз, бессонница, недоедание. Назначена электросудорожная терапия. Повторное получение медикаментов 6 раз. Кому-то таблетки прописали, пилюлечки. Некоторые предметы вбирают в себя мгновение прошлого. Нужно лишь нажать в определенном месте, чтобы выпустить их. Давай нажмем. Найти точку воспоминания надо. Поддерживайте так в течение некоторого времени, чтобы восстановить воспоминания. Ах, подсолнух, что за жребий? Мерить солнце шаг дневной. Ах, так, господин Тарковский, не стоило. Прошу вас, это меньшее, что я могу сделать в благодарность за вашу работу. Счастливое воспоминание. Может, здесь все не так мрачно и тоскливо? Я могу кнопку-то отпустить. Моей любимой сиделки.
То есть Тарковский подарил своей сиделке цветок, и это было для нее приятным воспоминанием. Что, собственно, зарядило энергией вот эту... Ну, в одной реальности это какой-то кувшин, а в другой какой-то алтарь, что ли. Нет. Все равно маловато. А так? И так не пройдет. Ладно. Может быть, надо найти что-то еще. Я же отсюда грохнулся, правильно? Ну, какой шепот раздражающий. Такс. Идиот. Глупая старая ведьма. Действительно, с чего бы он относился ко мне как-то иначе? Это не просто горе, не просто отчаяние. Это письмо сломало ее. Ага. Дорогая Урсула, ты, наверное, гадаешь, почему я пишу тебе письмо, а не говорю с тобой лично. Причина, к сожалению, очень проста. Я пишу тебе, потому что я трус. Я не решился лично сказать тебе то, что должен. То, в чем необходимо признаться. Мне невыносимо даже думать о том, что я разобью тебе сердце настолько чистого и светлого человека. Урсула, моя дорогая Урсула, те месяцы, что мы провели вместе, подарили мне счастье. Ты всегда была со мной так же чудесно, как и наша дружба. Но это была лишь дружба близкая, настоящая, безмятежная и навеки обреченная остаться лишь дружбой. Прошу, пойми, мне всегда было сложно довериться кому-либо. То, что мне пришлось пережить, сломило меня и изменило настолько, что ты представить себе не можешь. Ты заслуживаешь человека, который будет тебя беречь и разделить с тобой и горе, и радость. Как хотел бы я быть этим человеком, но, увы, невозможно описать мою боль. Ведь в глубине души я понимаю, что на этом письме наша дружба закончится. Прости меня, твой друг РТ. Ну, то есть... Как его? Тарковский? Или как его? В общем, тот, который ей цветок дарил. Видимо, женщина ожидала чего-то большего, но... Подожди. Черт, их тут тысячи. Чтобы пройти, мне нужно больше энергии. Согласен. Что-то изменилось? Я думаю, вряд ли. Искра слишком слаба, впитать ее не выйдет. Как будто чего-то не хватает. Черт, тут все разваливается. Похоже, придется нырнуть еще раз. Давай нырнем. Это что, кожа? Ничего нет для кожи. Давай дальше пройдем. Ох, боже, ненавижу. Вон там воспоминание какое-то. Ну быстрее. Что мне надо с этим сделать? Так, времени у меня не очень много. Полная ванна крови. Ой, бля. Жути жуткие. Кто такой?
Это было страшно. Это не бритва, это вина, стыд, сожаление. Так, у меня еще немножко времени есть тут осмотреться. Нет, я, видимо, не успею. Я не знаю, сколько это времени займет. Давай еще раз в ту комнату сбегаем. Сбегаем. Если это можно так назвать. А, подожди. Подожди. Это же короткий путь открывается. Пик. А, я управляю. Да уж, это было пугающе приятно. Подожди, вот как раз я сейчас тут осмотрюсь. А потом мы зайдем в... Ну, двумя тетками сюда. Ясно, понятно, возвращаемся. Проход открыт. Это важно. Это главное, точнее. Как поставить-то надо стик? Вот так они вроде лучше всего собираются. Хочешь, прочитаю тебе еще одну, дорогой? Ох, какое безобразие. Не волнуйся, я все сейчас уберу. Я всегда буду рядом, любовь моя. Этот человек, Тарковский. Он стал еще ее пациентом. Вот еще тут что-то есть. О. Это воспоминание настолько яркое, что светится до сих пор. С этим нельзя объединить. Ну, логично, в принципе. Надо засушенный цветок поставить туда в вазу. И тогда будет полное воспоминание этой горничной. Ну или сиделки. Сиделки скорее. Все, активировали. Вот так, теперь достаточно сильная. Я зарядился? Надеюсь. Так, проредим бабочек чуть-чуть. Интересно, у меня воспоминания иссякают, как мотыльки на пламя. Все, кажется. Пока работает. Давай сюда пройдем. В общем, у нас тетя умеет бегать только по большим площадкам. Как только она в плюс-минус закрытые помещения заходит, коридоры, что-то в этом роде, ну вот,
лестницы какие-нибудь. Она сразу же отключает эту функцию. Не умеет она бегать. Эту тележку надо отодвинуть. Хорошо. Сейчас я только тут осмотрюсь. Ну да, слушай, особо собирать-то тут нечего. Пока что-то вот только сюжетное можно брать. Здрасте. Скорее всего, у меня одноразовая это была штука. Как я? Скальпель. Подожди. А зачем тогда? Зачем тогда мы сюда просто шли, если это можно было сделать по прямой по коридору? Это что же коридор? Ну да. Ну-ка я сюда загляну. Угу. Я тут был. Ладно, пойдем разрежем. Проверяем, щит работает пока что. Я, видимо, неплохо зарядился от этих воспоминаний. Оп. И режем. Какая мерзкая субстанция. Поехали. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной. А вот и закончилось. Мотыльки мира духов не безобидны, но ваш духовный щит сожжет их. Для этого нажмите удерживайте ЛБ. Так я же нажимал. Почему-то у меня его не хватило. Пока неизвестно, конечен ли щит этот. Ой, не то. Короче, я его проверять не буду теперь. Это все подставой пахнет. Мотыльки по-прежнему там. Да. Они на месте. Может быть, загадка в том, что я должен вернуться и еще раз зарядить этот щит. Что-то непонятно. То воспоминание у нас этажом ниже. Ну давай еще раз попробуем. Странно, почему не сработало? Ладно, я выбрался.
У меня еле щита хватило. Какое все мутное. О, картинка проясняется. Отвоеванная история. Небо полыхает, по лесу разносится эхо взрывов. Искры сыплются на развалины когда-то неприступного форта Пуласки, где в 1945 году шли ожесточенные бои с нацистами. Но в этот раз ночное небо озаряли не бомбы и снаряды, а фейерверки в честь открытия партийного дома отдыха Нева. На открытии присутствовали партийные лидеры, включая генерального секретаря, который произнес пламенную речь. Пусть земля, на которой наш город самоотверженно боролся с захватчиками в дни мира и процветания, станет местом отдыха для рабочих республики, сказал он. Это историческое место, освобожденное от оккупантов в 1945 году силами Красной Армии, сейчас проходит реновацию и вскоре будет открыто для посетителей. В конце июня партийный дом отдыха Нева примет своих первых гостей. Я понял. Что это такое? Тихое место. Давай подожди, повращать можно? Все почти готово. Главное, здание вышло еще лучше, чем я ожидал. Осталось доделать менее заметные части этого дома отдыха. Черт, это идеальное место. Удаленное, тихое, скрытое от любопытных глаз. Хочешь что-то спрятать? Положи на самом видном месте. Долго же пришлось его убеждать разрешить нам остаться. Но ничего, убеждать я умею. О, я наконец придумал. Назову его Нева. Это, видимо, хозяин отеля. Старые счета, какие-то документы. Интересно, зачем их сюда сложили? Это никак не покрутить. Старик. Ага. Надо одновременно смотреть на обе реальности, иначе ты можешь что-то упустить. Сзади у нас мотыльки. Да и тут особо прохода нет. Что делать? Мотылькам у меня заряда не хватит ходить туда-сюда. Я тут только что был. Вот. Что это такое? Томас. Управляющий, да? Марианна, эй! Печаль, пожалуйста, не делай так больше. Я же велела тебе идти за мной. Печаль, не сердись, это огромное здание, я заблудилась. Ты просто не отставай. Хорошо, пойду хвостиком. Ага, а ты смешная. А ты без руки. Этот Томас Рекович. Что? А, точно. Ты говорила, что вспомнила кого-то по имени Томас. Это Томас был управляющим? Он был тут управляющим? Наверное. Как думаешь, он еще тут? Я не знаю. Тут был один старик, совсем недавно, кажется. Какая жуткая девочка. Думаешь, это был Томас? Ой, я не знаю. Старики все одинаковые. Морщинистые и старые. Фу. Эй, нехорошо так говорить. Хи-хи. Что ж, если мы его встретим, я пожалуюсь на насекомых. Марианна, знаешь... Ох, не стоило нам сюда приходить. Все хорошо, печаль. Гляди, тут никого. Нет. Печаль?
Какое задание? Осмотрите кабинет Томаса. Стоило мне войти в комнату, на меня нахлынули эмоции. Тревога, страх, тоска. Такое ощущение, что она всегда анализирует свое состояние. Я сразу поняла, что эти часы хранят в себе какой-то... Заперто. Хорошо, ключик нужно какой-то найти. Торжественное открытие. А это что, первый секретарь партии? У них были большие планы на это место. Ну, естественно, планы будут большие, они же все-таки отель запускают. С него можно много денег заработать. Что, черт возьми, тут произошло? Как будто топором посередине разрубили. Кто-то недавно это написал. Дела. 3:00. Подъем. Будильник не выключать. 3:15. Лекарства. 3:30. Перепроверить дорожку в лесу. 4:00. Добраться до гостиницы. Выкинуть старые документы. 5:00. Продолжить эксперимент. Если останется время, проявить фотографии. Перепроверить кабинет. Книги. Зайти к Л. 9 часов. Следы огня. Разбитое стекло и... Это что, соль? Когда я коснулась телефона, меня передернуло. Им кто-то недавно пользовался, чтобы позвонить мне. Ну, значит, Томас ей и звонил. Работает, кто-то им пользуется. Фонарик. Как-то можно покрутить? Ну нет, так нет. Слишком маленький для дверного замка. Не, ну это понятное дело, то что... Так, подожди, я вот совсем не обратил внимания на вторую половину. С правой стороны-то она что-нибудь нашла вообще? Слушай, ну фонарь у меня работает автоматом. Давай, запихнем ключик. Вот так. Дальше не двигается. Ага, отпечаток. Это Томас. Короче, в 9:15, по-моему. Я сдвинула стрелку часов и тут же поняла, что нашла стык миров. Такое редко встретишь, но мне случалось. Подожди. Я чувствую. Что-то не так. Оно надвигается. Давай еще покрутим часы. Стоять. Ага, какой-то проход. В 7:05 он становится еще какой-то фигурой. Черт, думал, на этот раз получится. Слишком долго. Что я упускаю? Так, ну вместо того шкафа сейчас будет проход, наверное. Но подожди. Проход. Стоять. Еще кое-что. Ох, надо проверить проводку. Не хотелось бы там застрять. Ну, я уже понял, что это потайной шкаф, как бы, но... И все, и больше ничего не пройдет. А, стоять. Духовный колодец, я могу впитать из него энергию.
достали. Мужика послушаем. Мне так тебя не хватает. Не знаю, смогу ли. Ладно, соберись. Давай еще покрутим. Я вошел во вкус. Все, дальше нельзя. Полезем, наверное. Чик. Кто-то очень постарался, чтобы спрятать этот проход. Интересно, что здесь в обычном мире? Чик и пошел. Посмотрим, сработало ли. Подожди, ну давай я тут, наверное, быстренько осмотрюсь, чтобы потом на правую сторону меньше внимания обращать. И уже спокойно обходить только настоящую реальность. Да и все, в принципе, выходим. Может быть, что-то надо дернуть? Какой-то из предметов, наверное. Ну, обычно потайные двери просто так не открываются. Надо что-то, какой-то рычаг нажать, я не знаю. Как-то взаимодействовать с этим. Карта. Это подпись, значит, он спроектировал этот дом отдыха. Тоже ты, Томас Рекович. Упаси Господь все вот эти вот, все вот эти комнатки обойти. Ну давай покрутим еще. Здесь у нас дверь закрывается. Пока не совсем понятно, что они хотят от меня. Вот, подожди. Нет, это та же самая тумбочка, только просто горит с другой стороны. Я думаю, что-то я должен с этого ракурса, наверное, увидеть. Такого. Что поможет мне открыть. Питание я подал. Вот, стой. Я думал, сбоку какая-то или кнопка. Но она исключительно сюда не подходит. А что если выйти отсюда? Газета. Слушай, а может быть там вообще проход появился? Ага. Меня заперли в этой комнате, пока я не разберусь с этой головоломкой. Ну, там головоломка это не назвать, конечно. Блин, в любой момент времени тут вполне может быть проход где угодно. Просто я его типа не вижу. И не обязательно он должен быть только в той двери. Кстати, возможно, в разный момент времени
меняется... Все, уже никак с этим не взаимодействовать. А тут тоже какие-то круги подозрительные. Я только возле вот этой штуки могу энергию так собирать. Нет, по-моему, у меня в целом ее не осталось. Давай еще покрутим. Не знаю, сколько раз можно заряжаться. Наверное, один. Давай еще раз. Пососем чего-нибудь. Может, полезно будет. Давай еще раз туда схожу. Что будет, если я здесь вот долбану энергией? Абсолютно ничего. Нет, ничего не меняется. Может быть, какое-нибудь мегазрение мне поможет. Ну вот одно. Один предмет, с которым я могу взаимодействовать, это как раз... Так, все, я исчезаю. Твою мать, вот она кнопка. А я ее ищу 10 тысяч лет. Ладно, теперь зайду туда целиком. Целиком? Ох, никогда это к этому не привыкну. Ну да, трясет ее знатно. Надеюсь, он не следует советам из книги. Молот ведьм. Подавление, значит? Не нравится мне, как это звучит. Подавление сверхъестественных сил. Ну, значит, где-то подобный медиум тоже будет. Возможно, это и есть Томас. Либо он что-то под меня копал. Ох, даже думать не хочу, что это за фотографии нужно хранить в такой тайне. Мы снова будем заниматься проявкой фотографий. Серьезно. Не забудь про красный свет. Включить на 5 секунд. В каждой кювете по 3 секунды. Понятно, я уже научился, спасибо. Процедура проявки фотографий. Проявитель, первое. Заставляет засвеченные участки кадра почернеть. Чем меньше света попало на участок, тем более близким к серому будет его цвет. Участки кадра, на которые свет не попал, не поменяют цвет.
Стоп-раствор. Останавливает процесс проявки и действия проявителя и нейтрализует фотобумагу. Фиксатор. Удаляет с бумаги серебро и закрепляет изображение. Возможно, это важно. Ладно, мы это проходили. Для проявки снимка нужна жидкость 3 видов. Похоже, одного лотка не хватает. Ну, давай искать. Одна есть, нужно еще 2. Это фиксатор. Не работает. Понятное дело, что не работает. Это мне пригодится. Лоток есть. Вон там еще бутылочка. Это... прочесть, что это проявитель. Я ощутила, что за своим символом что-то, за этим символом что-то таится, как силуэт за занавеской. Оно становится сильнее. Я чувствую, как оно просачивается, вползает в мой разум, хочет выбраться наружу. Нельзя его выпускать. Я его не выпущу, даже если... Нет, я найду другой выход. Ок. Другой, так другой. Вот то, что нужно, да, наверное? Хорошо, это все. Стань фотографом в 2 счета, стоп-раствор. Проявитель. Сюда стоп-раствор. Давай фиксатор нальем. А 3 это где? О. Фотобумагу. Потом кладем сюда фотобумагу. Подожди, я не уверен. Что там сначала? Проявитель, стоп-раствор, фиксатор. Это стоп-раствор, это проявитель, наверное. А это фиксатор. Проявитель. Стоп-раствор и фиксатор. Не очень хорошей последовательности, я их, конечно, замутил, но в общем, 1, 2 и 3. Проверяем. Угу. Давай, включаем на 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Проявитель. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Что-то мне сдается, я свою фотку проявляю. 1, 2, 3, 4, 5. Зачем меня заставляют регулярно заниматься этими растворами, проявкой фотографий? Я так и знал, то, что я свою фотку проявляю. Что за черт? Кто здесь? Это духи. К мальчику пришли с другой стороны реальности. А он на каком-нибудь там 20-м этаже стоит. Какого черта происходит?
Кто-то регулярно ее фотографировал. А вот у фотограф, наверное. Меня здесь нет. Меня здесь нет. Он смотрит. Пожалуйста, не смотри. Привет, ты в порядке? А чё по нему видно, что он в порядке? Пожалуйста, не смотри на меня. А как она его долбанула. Жжется, как больно. Че, бежим, как умеешь. Боль. Прекрасно. Стой, не убегай. О, господи. Не оставляй меня здесь. В одиночестве, голую. Чего? Я хочу примерить тебя. Не волнуйся, ты мне подойдешь. Меня мужик хочет как носок одеть. Мы больше никогда не будем одиноки. Я поглощу всех и вся. Я конец всего. Странный демон. Не любишь свет, да? Я так и думала. Так, ну давай зарядимся для начала. А там посмотрим, что придумать дальше. Ну, он исчез, я думаю, окончательно. Это местный пирамид Хэт. Нажмите L, чтобы красться. Хорошо. Ему надо по стелсу. Слушай, ну прям игра, я смотрю, оперирует разными механиками. Где она? Но почему она прячется? Почему? Покачину. Себя-то в зеркале видел, я бы тоже прятался. Хотя да, откуда тут зеркала? От желания встретить тебя, узнать тебя. Узнать снаружи и внутри. Какой любознательный. Ты не хочешь дружить? Я уже хотел тут щит использовать. Все-таки я думаю, что щит у меня конечный. Ждем. Он обязательно повернется. И должен уйти куда-то в другую сторону. Она не выходит ко мне. Не выходит. Не понимаю, это мужик или женщина? Ты такая же, как все. Тебе плевать. Плевать на меня. Да ладно, что орешь-то? Хитрый новенький костюмчик. Не такая, как все. Нет, нет. О, как я рада, как я рада. Наконец-то ты пришла. И принесла мне свою нежную, славную кожу. Просто дай мне. Так, ну мне сюда надо идти. Я вот не знаю, хватит ли у нее времени.
А щит не заканчивается. Вроде хорошо идем. И вроде как он закончился. Это еще что было? Вроде у меня щит закончился ровно в тот момент, когда закончились мотыльки. Единственное, что я могу тут сделать, по краю пройти. Ох, рухнет сейчас все это дело. Гадалки не ходи. Большинство людей всю жизнь практически не видят наш мир. Счастливчики. Так она дома сидит после событий, получается. Грязная вся. Всю свою жизнь я заглядывала за грань нашего мира. Уже в детстве я видела такое, что могло сломать взрослого человека. Со временем я привыкла. Это стало для меня нормой. Но это существо было чем-то из ряда вон. Я никогда не видела ничего подобного. Ничего столь голодного. Я запуталась. Я приехала в Неву за ответами, а нашла лишь новые вопросы. Что это было за чудовище? Кто такой Томас? И чего он хотел от меня? Марианна, проснись, пожалуйста. Марианна. Я проснулась, дрожа от холода. Все, чего я хотела, сбежать отсюда. Кстати, и бежать, пока ноги не подогнутся, пока легкие не лопнут. Но знала, что не могу этого сделать. Это бы ничего не поменяло. А кроме того, печаль нуждалась в моей помощи. С радио доносятся резкие помехи и зловещий шум. А вот нет, к радио надо подойти. Здесь кто-нибудь есть? Мэри, Анна. Рада. А ты? В порядке. Печаль, это ты? С тобой все хорошо? Что это было за существо? Эй? Найди Ричарда. Ричарда? Нет, печаль, я ищу человека по имени Томас. Кто этот Ричард? Комната отдыха. Комната отдыха. Попадите в комнату отдыха. Ты пытаешься меня направить? Закрыт. Нет, кажется, ничего. А, нет, ничего. Комната отдыха. А, может быть, по карте посмотреть?
Тут, кстати, свет начали. Появился. По идее, по карте. Комната отдыха вот по прямой. Ну-ка, лифт работает. Лифт у меня включился же только когда появилась альтернативная реальность. Там замок висит. Ну-ка, давай до конца в ресепшн зайдем. Ну, это я уже читал всё. По-моему, музыка как-то изменилась. Ну и отсюда, естественно, меня никто не выпустит. А вот и проход в комнату отдыха. Подожди-ка. Не, ну музыка, звуковое сопровождение мне определенно нравится. Отдых на природе вместе с семьей. Хорошо. Наверное. Оно постоянно мне снится. То место, кругом прах и смерть. Мою душу разрывает пустота. Я просыпаюсь от нехватки воздуха, будто прах прожигает мои легкие. Я молюсь, чтобы это прекратилось. Он говорит, что ничем не помочь. Но что еще от него ожидать? А когда бежит, у него глаза, по-моему, закатываются чуть-чуть. Наверное, дыхания не хватает. Дудки? Нет, ничего. Так, теперь что? Действительно, теперь-то что? Мне теперь нужно 2 ключа. Ну, наверное, по классике тот проход позже всего откроется. Плохо, что у меня сейчас даже никаких маневров-то нету. У меня только есть 2 коридора. Так, давай тогда мы включим экстра зрение. И как начнем наблюдать, все просто. Смотрите все. Пока больше никаких идей нет. Ресепшн смотрел, радио слушал. По лестнице явно не подняться. Лифт тоже не работает. Это, скажем так, отдельная, ну, следующая глава начинается. О, что-то на кресле. Это я видел. То же самое. Тоже ничего нового. Здесь сандаль. Я не знаю, может быть, сандаль мне что-то новое расскажет, что, конечно, вряд ли. Ну, да. Второй раз ботинок не послушать. Так, а тут ни проходов, ничего же нету. А тут, конечно, они как-то странно сделали. Между определенными участками игры ты прям, ну...
Тогда без вопросов. Давай сходим туда. Определенные участки игры иногда ты просто ходишь туда-сюда и, ну, тебя ведут сначала, а потом раз и... О, ты такой, как Джон Траволта, в разные стороны руками машешь, не знаешь, куда идти. Сначала Томас, потом Ричард. Я сама не поняла, как начала гоняться за толпой незнакомцев. Ну, по крайней мере, печаль все еще была рядом. Вроде как. Ну да, так или иначе мы сейчас одной теткой побегаем определенный участок игры. А потом начнут мне подмешивать альтернативную реальность, еще там что-нибудь. Но в принципе они неплохо тут, я смотрю. И стелс добавили и так далее. Как-то манипулируют. Это что? Господи, оно тут повсюду. Сколько людей здесь погибло? Ой, не знаю. Пока, конечно, все одна большая загадка. Что за суккуб такой за мной носился? Так, вот тут можно спуститься, но... И тут можно. Но сначала давай мы посмотрим, что у нас есть еще. Я думаю, по факту, конечно, надо в бассейн идти. Интуиция. Сиделка. Она это сделала. Она убила их всех. Она была будто одержимая. Вы хотите, чтобы мы занесли это в протокол? Я сам все видел. Сиделка? Но как? Почему? Ну... Я думаю, что это все-таки камни так нарисованы. Кирпичи, и они в крови. Пока прям все намекает на то, что сиделка какая-то была подозрительная. Но одна сиделка на весь дом отдыха. Сомневаюсь. Я назад могу? Нет, только вперед. Хотя, подожди. Надо было, наверное, с другой стороны ее толкать. Я не знаю, может быть, она задвинется обратно. Так, все, меня ведут уже дальше. Пошли в бассейн. Там еще кто-то кричал мне. Жаль, каталка на место не встала. Ну ладно. Надеюсь, я там ничего важного не пропустил, но в принципе тут кроме каких-то воспоминаний ничего такого особенного нету. Какой-то лут, записки. Давайте на чистоту. Это дело проблемное. Начальство хочет, чтобы его закрыли. Я хочу, чтобы его закрыли. Вы понимаете, насколько ваши показания все усложняет, товарищ? Да, я понимаю. Есть вещи, которые нельзя просто закрыть. Они отпечатываются, они повторяются. Давай. Пройдемся чуть-чуть. Вот тут что-то. Ну, видимо, это просто наблюдать. Ну ладно. Кстати, вот с этой стороны я не смог подойти. Тут
Ничего особенного-то и нету. А зачем сюда забираться? Или они так хаотично просто этих кнопок Y понатыкали, да, чтобы... Просто так. Вот где хочешь, там залезешь. Разнообразие. Так, вот с этой каталкой. Ну, да. Что-то можно было тут, наверное, взять, и я ее задвинул скорее. Теперь все. Теперь как бы назад не вернуть. Жалко, она без часов время мотать не умеет. Зажми нос, старайся не смотреть на них. Чем раньше закончим, тем раньше уедем отсюда. Вот это я и не хотела бы знать. Так, может быть, у кого-то просто кровь носом пошла. Любовь моя, хотел бы я набраться смелости и отправить это письмо. Кажется, это так просто бросить его в почтовый ящик. Почему я не могу это сделать? Но однажды у меня получится, обещаю. Люблю тебя всем сердцем, F. Опять Фантомас со своими записками. Тут даже в игре аптечек нету никаких, вообще ничего, ни оружия. Старина Фрэнк. Фрэнсис. Что же мне с тобой делать? После закрытия Невы ты умолял не увольнять тебя. Говорил, что тебе нужно немного времени. Говорил, что еще мне пригодишься. Но теперь-то я знаю, что ты пользуешься мной как отговоркой. Эти письма тоже отговорка. Ни одной из них ты не отправил. С семьей все сложно, господин Рикович. Поеду домой этой весной или этим летом. Кому ты врешь, Фрэнк? Ладно уж, пока ты тут, я хоть присмотрю за тобой. А то ведь напьешься и замерзнешь в сугробе. Это все, что я могу для тебя сделать. Ох, старина Фрэнк, жить ты боишься, а умирать не хочешь. Иногда мне стыдно, что я тебя использую, но так вышло, что я нуждаюсь в любой помощи. О ком речь вообще? Ну, пока меня не глючит, пока нет альтернативной реальности, в принципе, я тут сдохнуть не могу. Привет, Марианна. Выглядишь паршиво. Да нет, вроде нормально. Правда, все лицо в пикселях, но ничего. Я думаю, у нее бывали времена и лучше. Так, тут закрыт. Ощущение, что везде один и тот же замок. Что это? Болторез? Он бы мне пригодился, если бы удалось его достать. Ну, давай, сейчас меня глючить начнет, достанем. Как-то. Хотя, наверное, мы на этом будем закругляться. Вам спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментарии. Всем удачи и пока.